Всем привет-привет. Пока бегала за телефоном, этот дедушка ушел. Вон там далеко видно. Как-то я его однажды по весне показывала. Он еле шел, держась за коляску. Все лето, видно, провел в деревне или на даче. Вон там далеко идет. И вот сейчас куда он топает? Тут есть мини-рынок. Вот. Время 7 утра. Я думаю, что он пошел занимать там место. Вот. Ему 80 с большим хвостом, этому дедушке. Вот движение — это жизнь. Всегда он торопится, делает маленькие шажки, топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. И так, чтобы он шел без коляски, я его ни разу не видела. Он, как будто она его движет за собой, мотивирует. И он так и топает за ней. По весне он едет туда с коробками всякими, потом с рассадой. Вот осенью, всю осень перевозит урожай, и зимой он торгует, этот дедушка. Вот как-нибудь я его поймаю, и я вам его сниму. Но забавный дед, забавный. 4 года назад тяжело болел, а потом сказал: мне Бог дал смотреть передачу с Леночкой Малышевой. И как раз, говорит, она озвучила мою проблему. Вот я последовала ее совету, и мне стало лучше. Я говорю, ну и слава Богу. Так что живите, люди. Жизнь одна. Успеем еще туда. Всем мира и добра. Всем пока-пока. Правда, многое от нас не зависит.